Здравствуйте. Купил себе Шульц Лентус и при первой же поездке выяснил, что у него сильно скрипит и покачивается вынос руля. Первым делом, конечно же, я все смазал и подтянул вот этот болтик, чтобы поплотнее закрывалось. Однако это не помогло. То есть руль все равно поскрипывал и покачивался. Далее при детальном осмотре было выявлено, что вот эта вот нержавеющая пластинка прижимается к верхней части и к нижней части по-разному. То есть здесь зазора не было вообще, а вот здесь был зазор чуть ли не миллиметр в нижней части. Далее при разборке узла выяснилось, сейчас откроем, что диаметр трубы вилки 28,3 мм, а отверстие выноса имеет диаметр 28,7 мм. Соответственно, когда зажимается вот этот хомут, вот этими болтиками, он вот так сжимается, и, соответственно, вот эта плоскость, она также уходит немного туда. Соответственно, прижима должного нет. Чтобы это исправить, нам необходимо заполнить зазор между трубой и выносом. Я туда установил две пластинки по 0,1 мм. Пластинки взяты от пружинного браслета. Пружинный браслет световозвращающий. Вот. Соответственно, вырезал по размеру две пластинки, вставил, надел на вилку и начал насаживать, соответственно, вынос. И он очень плотно заходит. Вернее, даже он практически не заходит. И чтобы его хорошо посадить, сейчас я вам покажу. Сейчас пристегну. Секунду. Вот. Чтобы его посадить, нам надо хомут немного разжать. Для этого мы берем нижний болт, вот этот нижний болтик, выкручиваем и закручиваем с этой стороны. Сюда вставляем пластину где-то 2-3 мм и понемножечку закручиваем, пока он не начнет аккуратненько садиться. Вот. Как только мы его осадим, ну, примерно до сюда, наверное, да? То есть не полностью. Сейчас открою. Секунду. Вот. Далее вынос можно допрессовать уже вот этим винтом. Регулировочным, по сути дела. Вот. После того, как мы его осадим, регулируем положение подшипников, то есть чтобы он не люфтил. После этого выставляем руль перпендикулярно колесу, как надо, да? И только после этого мы уже выкручиваем вот этот винтик. Потому что в свободном положении, уже под действием упругости, он зажимает вилку так, что провернуть руль становится очень сложно. Вот. Соответственно, потом все закручиваем и смотрим, что у нас получилось. А получилось. Вот здесь вот зазор у нас равномерный, то есть не под клин. То есть вы увидите на своем велике, что здесь зазор был под клин. Здесь зазор получился 3,4 мм. Он что здесь 3,4, что здесь 3,4. Все ровненько. И смотрим, что у нас плоскость. Вот это вот. На телефон плохо передается. Вот здесь плоскости, вот эти, они стали параллельны. И теперь плотненько прижимает вот эта пластинка вынос руля. Вот, соответственно, после такой переделки вынос не болтается вообще. И немного поскрипывает, когда на первой передаче в горку практически под полной нагрузкой едешь. Вот тогда там небольшие скрипы слышны. Вот такая вот переделка. Так что всем удачи. Желаю получать наслаждение от своего велика. Пока.